Я, конечно, не в Альпах, но, по-моему, место отличное, чтобы рассказать о шикарной швейцарской группе Mirror Throne. Это неоклассик, симфо, прогрессив, блэк метал, и все здесь делает один человек — Владимир Каше. Первый раз я их услышал, когда сидел на паре, и мне товарищ такой тыкает локтем, такой: смотри, новая какая-то команда, альбом тут нашел. Послушай, я включил, и все, на той паре я больше, считай, не присутствовал. Владимир Каше довольно известный в Швейцарии рекорд и миксинг-инженер, поэтому на свой проект у него времени не очень хватает. И сам же последний альбом вышел 17 лет назад, но он и сейчас невероятно круто слушается. Сохрани этот видос, потом послушаешь эту шикарную команду и подпишись, чтобы узнавать еще больше клевых андерграундных групп.